Здравствуйте, уважаемые любители народного творчества. В эфире ваша любимая передача «Искры камина» в гостях у Митрофановны. Здравствуйте. Сегодня у нас не совсем обычная программа, потому что мы решили не только музыкантов и южноуральских, и российских музыкантов приглашать, но и творческие коллективы, которые занимаются творчеством на Южном Урале. И вот сегодня в гостях у нас хореографический ансамбль, образцовый ансамбль. Ансамбль «Барабушки». И художественный руководитель Наталья Анатольевна Райхерт. Здравствуйте вам. Здравствуйте. Мы, между прочим, пришли к вам совсем не случайно. Наша дружба, вот коллективу 25 лет, и именно передачи «Игра и гармонь» продолжается уже более 20 лет. Потому что еще Виталий Абрамович, когда делал свои передачи «Игра и гармонь», работая в 26-й гимназии, очень творческий коллектив, приглашал нас принимать участие в его программах. Поэтому, когда мы вот сейчас с вами дружно сотрудничаем, это продолжение, можно сказать, наших больших традиций. Вот. Ну, наш ансамбль «Барабушки» – уральское название, кто не знает. Мы происходим от имени барыня. То есть дети у нас занимаются от 4 до 16 лет, и мы как бы маленькие барышни. Ну, не как бы, мы маленькие барышни, барыньки, поэтому мы барабушки. Отрадно, что мы попали в такую нишу содружества с народным творчеством. Музыка, живая музыка. Вот со мной сидит Владимир Викторович. Я думаю, сейчас многие хореографы города мне позавидуют, потому что это мастер своего дела, он имеет очень большие правительственные награды. И сейчас вот мы имеем счастье с ним работать. То есть дети уже на занятиях привыкают к живой музыке. Мы создаем свою вот эту нишу, которая соединяет вокал, музыку и танец. Своего рода такая зримая песня получается. Зримая песня. И вы знаете, вот дети так этому рады, а больше всего рады родители и бабушки, которым дают на иждивение своих внуков. Когда мы говорим, что мы пошли участвовать в концерте с Митрофановной, там просто шквал радости, ой, здорово, ура. И все мы, конечно, с удовольствием ходим и поддержим. Вот это вот просто вам большая благодарность. Давайте посмотрим фрагмент вот нашего совместного выступления, концертного номера, Давайте а потом продолжим беседу. Над Гагаринским парком летят переливы гармошки. День рождения празднует снова мой город родной. Ты ко мне приходи по осенней ковровой дорожке. Я тебя буду ждать под зеленой пушистой сосной. Ты ко мне приходи по осенней ковровой дорожке. Я тебя буду ждать под зеленой пушистой сосной. Мы по парку пройдемся, какой он сегодня нарядный. Уральские песни повсюду задорно звучат. Как же мне хорошо от того, что со мною ты рядом. И волнует меня твой влюбленный и ласковый взгляд. Как же мне хорошо от того, что со мною ты рядом. И волнует меня твой влюбленный и ласковый взгляд. Пронесутся года, незаметно подкатит к нам старость. Неизвестно, что нам уготовлено в жизни судьбой. Но частичка меня навсегда в этом парке осталась. Потому что однажды я здесь повстречался с тобой. Но частичка меня навсегда в этом парке осталась. Потому что однажды я здесь повстречался с тобой.
Над Гагаринским парком летят переливы гармошки. День рождения празднует снова мой город родной. Ты ко мне приходи по осенней ковровой дорожке. Я тебя буду ждать под зеленой пушистой сосной. Ты ко мне приходи по осенней ковровой дорожке. Я тебя буду ждать под зеленой пушистой сосной. Я тебя буду ждать под зеленой пушистой сосной. Прекрасный номер получился у нас совместный. Когда мы стоим на сцене, взрослые мужички, ребята из Митрофановны, а рядом с нами творят вот такое хореографическое искусство, молодежь, молодые, мы тоже подтягиваемся, значит, усики поправляем и тоже себя чувствуем молодыми. Наталья Анатольевна, несколько слов расскажите вот о своих участниках. Мы сегодня с собой привели и участников, и вот Владимир Викторович аккомпаниатор. Несколько слов скажите. Вот перед вами сидит Ариша красивая, с волосами распущенными. Это эстетика нашего коллектива, потому что мама привела Арину в 4 года, и с тех пор она занимается изготовлением, пошивов и дизайном наших костюмов. Ариша сама продолжает хореографическое образование в нашей академии, и мы надеемся, что когда она закончит, придет к нам преподавать. Мы своим людям рады всегда, потому что у нас получается одна душа на одной нотке. Дальше у нас идет будущий наш журналист, Сонечка наша. Она работает у нас, готовится стать журналистом, работает нашим редактором, все наши поездки освещает и ведет нашу стену, сайт наш. Дальше я пропущу, хорошо. Дальше у нас идет Настенка, она из нынешнего танцующего состава. И Василиса, наша выпускница, заканчивает она также и педагогический университет, получает второе образование, тоже хореографическое в этом году диплом. Наша солистка, так она занимается вообще английским языком, лингвистика. В общем, девчонки все очень замечательные, у нас дети вырастают хорошие, творческие, хорошие люди.